Массовик затянет. Вот. Тебе какие-то жуки получились. Тепло. Давайте все по очереди. А потом ручеек. Ну, давайте. Он широкий. Да ничего, не бойся, тут вообще... Легко, да? Конечно. Это с двумя ногами просто не очень. С места двумя ногами. В высоту вперед получается. Вот, есть возможность. Вот, хорошо. А как надо, двумя ногами сразу перепрыгнуть? Ну, одной. Отталкиваешься и летишь. Да, давай. Первый шаг. Вот, давай. Так, Вов, 3 раза надо. Что, 3 раза надо? 3 раза давай. Они как-то вообще как будто перешагивают. Да. Давай, Наташа. Давай. Наташа. Давай, давай. Ну давай. Я сейчас как всегда. Точно рухну. Правильно. Тут метр с небольшим. Я не умею залезать в графу. Давай. Перешагивай. Кто следующий? Давай. А что, надо 3 раза перепрыгнуть? Да, да. Отталкиваешься и ждешь, что произойдет. Да. Я вот тоже. Он вообще как-то Не, просто. опасно. Ну, не важно. Это же мы с огнем. Хорошо. Еще попрыгнуть. Тихо, тихо. Осторожно. Осторожно. Я еще нет. Давай. Да, все согрели. Да, вы остались. А я еще нет. Давайте делать. А как лучше, с разбегу или как? С разбегу, С места ты, я думаю, не перепрыгнешь. Блин, слушай, я Смотри, через костер мы прыгаем. Смотри, как через костер прыгаем. Нет, я не могу. Он маленький. Да нормально, Кажется большой. Ты когда прыгнешь, поймешь, что он маленький. Да, да, да. Так просто кажется, да? О, Ну давай, иди сюда. Давай, перетащу. Фальш старт. Отлично. Сколько? 3 раза? Да. Лучше 9, конечно. Ну, 3. Свои травмы. Кто еще не прыгал? Вперед. Я боюсь. о, списали. Одинаково, честно. Ноги длиннее. Да, рост маленький.